блин, туда, на обочину. Алло. Ну тогда проезжай мимо, что мы сейчас не делаем. Алло, Лех. Слушай, блядь, пиздец. Тут просто только что намертво, походу, мотоциклист только что перед нами убился, походу. Блядь, я в шоке, потому что только что перед нами намертво мотоциклист, блядь, как только я тебя набирал, мотоциклист умер, походу, разбился нахуй. Блядь, короче, ладно, по делу. Девушка, вызовите скорую. Алло, Лех, короче, ты скинул там реквизиты, там все